Доброго времени суток всем. Вот, краткий видеообзор цифрового фотоаппарата Recam Presta LS100. Цифровая камера. Вот, приобретена была мной она совершенно случайно. Всего лишь за 500 рублей. Абсолютно новая. Упаковочки. Ну, правда как бы я уже открывал ее. Ну вот такая коробочка, упаковочка. Вот. Вот основные данные. Вот фокусировочка сейчас будет. Вот. вот такая коробочка. Открываем коробочку. Здесь вот мануал, инструкция по эксплуатации гарантийный салон вот это положим в сторону аккумулятор что большой очень плюс нокевский bl5v аккумулятор такая зарядочка usb отложим в сторону шнур мини USB. Это зарядка и для передачи данных на компьютер. Ну и естественно сам аппарат. Барбачку отложим в сторону. Ну вот такой аппаратик. Рекомпресс 100, LS 100. Ну вот эту штучку я уже сделал самостоятельно, потому ну, что при малом фокусе, ну, при малом расстоянии, то есть пышка немножко засвечивает э, изображение. То есть, таким образом я минимиз, минимализировал как бы. Э, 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 ну в описании в YouTube как бы каждый сможет найти информацию здесь. ISO 200 идет. То есть не выбирается ни 100 режим, ни 50 один режим. А функционал. Вот кнопочки вот такие-то. Силиконовые. Ну, очень маленькие. Экран. Что очень примечательно. Очень 2,7. TFT, высококонтрастный дисплей. Ну, вот запустим аппарат. Запустим. Нам нужно сначала ставить аккумулятор. Он вставляется таким образом. Ну, ну, вот по меню выбор режима авто интеллектуальный портрет, ночь, ручной ландшафт преобразование встроенный свет пиктограмма, спорт фиксированного, фиксация улыбки э, настройки светлее дисплей заставка логотип системные звуки вот быстрый просмотр автовыключение и впечатывание вот, дата времени день час язык файл частота сброс форматирование определение лица включение выключение информация на экране основная и полная информация качество отличное, хорошее, норма. Размер, что очень интересно. Вот. Размеры. Выбор режима на так. Вот мы просматривали. Вот. Режима. Фото, видео и диктофон. Все видно. Виктофон режим, ну для видео я, вот, фото например режим без вспышки, я вот сделаю снимочек, вот, с экрана монитора компьютера моего, вот снимочек, Сейчас просто покажу вам, если будет видно, вот таким образом. Вот. Ну, немножко размытость. но ну, это можно. Очень хорошо вот впечатывание даты э, на фото. Вот. Но ну, основные вот, выбрать фото. Здесь вращать 90 градусов по часовой, против часовой, 180 горизонтально. Вот. Потом э, настройки, картинки стандарт, индекс, формат, отмена, удаление фото. Вот одно фото, все фото. Слайд-шоу начать однократно, интервал, защита, выбор фото, все фото. Ну, то есть можно поставить на каждую фотографию, чтобы не удалить, поставить защиту. Ну, вот. Ну, вот, чтобы поближе ознакомиться, я на YouTube выложил видео снято на этом аппарате то есть вы сможете ознакомиться с видео с качеством видеосъемки но ну, фотосъемку в принципе качество это здесь единственное очень большой минус нету автофокуса из-за того что нет линз то есть здесь оптический оптическая линза стоит без автофокуса есть программный, то есть фокусировка э, и фокус, программный зум, фокус э, улыбки, фокус лица, э, ну в настройках я вам просто покажу, вот определение лица, вот включение вот. Так, в принципе, аппарат для ежедневного пользования, если кому-то необходимо там более-менее качество фото э видеосъемки то есть аппарат премиум ну, как бы в интернете средняя цена ну около двух с половиной тысяч ну у меня эта покупочка обошла все 500 рублей сюда удачная покупочка вот режим ландшафтной съемки и макросъемки то есть это достаточно в принципе видно при включении режима если фокусировочка будет вот видите ну, аппарат в верхней части вот затвор название самого аппарата линза ну здесь хромировано блестящее ну здесь пластик правда ну полностью пластик все микрофон из недостатков видеозаписи встроенного динамика нет разъем mini usb Здесь с этой стороны только вот крепление под ремешок, с этой стороны крепление под штатив, отсек Аккумуля... аккумуляторной батареи. Ну вот как бы сделано в Канаде. Recommend Company. Так вот аппаратик. Всего доброго. Оставляйте комментарии, подписывайтесь на мой канал.